Тріфора капітан Сбертого будь ласка матчу. Ну, що можу сказати, цілком заслужена перемога Днепразо, то я, з чим я їх вітаю. А щодо нашої гри, можу сказати, що ми сьогодні провалили другу чверть. Дуже, ну я не знаю, це ми не маємо права так грати. У себе вдома, коли в нас е вони поймали кураж, почали забивати майже всі бризки, але китки, але у нас е ну у нас не було, не було навіть фолів. Тобто ми мали їх зупиняти фолом. Якщо команда ловить ну, такий ритм свій, можна так казати, то повинні, ми повинні, як гравці, цей ритм збивати трохи, тому що ну, коли все летить. Можна так сказати, але ми цього не робили, ми тільки там в кінці чверті щось там зібрались трохи, але я, я, я вважаю, що це був, ну, можна так сказати, ця помилка була фатальна. Друга половина, я можу сказати, що може десь психологічно було важно. Було важко дуже, тому що ми, як команда, ми, ну я вважаю, що ми не грали ні в захисті, ні в нападі. Тому цілком закономірний результат. Нам лише, лише, у нас майже немає часу до підготовки до слідуючих ігор, тому що ми вівторок вже виїжджаємо. Але завтра у нас ввечері буде тренування, будемо працювати і намагатися покращити свою, свою гру. Дякую. Тяжола ігра вийшла для нас. хорошее начало и безобразное начало второй четверти. Дали разыграться лидерам, почувствовали свою игру и... Видите, был переломный момент. Я в прошлой пресс-конференции говорил, что Грёва Гаверла стала похожа на себя и могла переломить. Вот сегодня я специально смотрел пять раз, счет доходил до пяти очков, и нам надо было защититься. Один раз защититься, когда можно было переломить этот ход встречи. И вы помните, мы Пропускаем, догоняем, пропускаем, догоняем. То есть сегодня предопределила защита. 28 очков за последнюю четверть мы забили и пропустили 28. Тут комментарии особо не нужны. Тут надо было рогать, и вы видите, сколько единоборств мы проиграли один в один. Вот эти моменты мне необъяснимы. И наша защита, когда остается одна минута до конца, и у нас один фол на табло, я такую защиту не понимаю. Поэтому сегодня проигранная игра в первую очередь в защите. И... И... Команда Днепрозор показала, конечно, хорошую игру именно в нападении. И по проценту хорошие. И пять человек играли. Получили сегодня, нас разорвали. На площадке сегодня было очень часто слышно ругань, ссоры. Друг не было ни руганий, ни ссоры, было просто заставить. Я кричал, да если мой адрес, то я пытался заставить ребят работать на максимуме, потому что я не видел сегодня той отдачи, которая была с Днепропетровском. Вот именно между игроками было слышно? Ну, я не знаю, я... мне тяжело, потому что зал болел и я не слышал. Вот просто в трудную минуту надо объединяться, а не разъединяться. И все. сегодня, по крайней мере, если я же говорю, на прошлой пресс-конференции я говорил, теряем мяч, но мы на позитиве, мы друг друга поддерживаем, там, и все. А здесь мы теряем мяч и начинаем искать виновных. Это неправильное я считаю. Мы разно пробовали. Если вы помните начало игры, вспомните, с чего началось. Трешка свободная, трешка вторая свободная, третья в Уже с сопротивлением, но практически свободно его стиле. Он дал 4-4 и почувствовал себя 12 очков, он забил за четверть. Потом он не так вольготно себя чувствовал, мы все-таки 13 очков за при четверти это не так много, но ну, по крайней мере, если убрать фолы последние, то более-менее с ним справлялись. То, что не справились с остальными, это да. Это да. Лучшую игру показал новичок команды Фергюсон. Это сумасшедший рейтинг, сумасшедшие показатели. Я смотрел все игры с его участием сегодня. Ну, я не знаю, это как. Вот он показал сегодня самую лучшую игру за все время, которую он играл здесь, в Украине. Глин старался защитить, сделал 10 подборов, там, да, удивила его малая результативность, я не могу понять причины, его активность, те моменты, когда даже помните, он мог реализовать мяч из-под кольца, и он контактный игрок, всегда шел на контакт, а тут, тут, тут играл в передачке, это для меня непонятно. Подоляна игра вдвойне непонятно. Опытный игрок. Неудовлетворительно. Неудовлетворительно. Из 10 три победы. Первый круг закончился у нас. Три победы это и самое что плохое. Если вы помните, там проанализируете все наши там, выступления, мы вообще намного хуже играли дома. Мы всегда как-то на выезде привозили побед больше, чем дома. Мы могли дома оступиться. А сейчас те игры, которые мы должны были выигрывать дома, мы не выиграли. И проиграли те игры, которые должны были, по крайней мере, привести победу. Там одну-две победы с выезда должны были обязаны привести. Поэтому неудовлетворительно. Первый круг. То есть первые 10 игр и 3 победы – это неудовлетворительно. уже американцы Кнать, и в зале было видно, краще, где за ну, появился только он недавно у нас в связи с уходом Стефанишина. Проходит, там, прошел медосмотр. Подключаем потихоньку к тренировочному процессу. Ну, вот, в понедельник, вторник там будет известно по нему конкретно, будет принято решение. Адаптация американцев, МакНайт и ну, знаете как, так неправильно. То есть, если мы говорим о команде, мы должны тогда говорить обо всех, а касаться американцев, возьмите статистику, посмотрите, кто лидер в команде, кто несет игровые и очковые показатели. Да, еще есть недопонимание там защите. Не можем мы заставить, я, по крайней мере, так не вижу того, что я хотел бы видеть. Ну, но... По крайней мере, у меня больше вопросов к другим игрокам.